Американцы нашли в пустом товарном вагоне в Молодечно. Как он там оказался? Многие подозревали, что это связано с событиями в литовском Поброде, где во время учений утонула машина с американскими военными. Но служба охраны литовской границы эту версию опровергла. Оказывается, несколько недель 27-летний американец законно находился в Литве, а 24 марта дважды пытался попасть в Беларусь официально. Но как бы это странно ни звучало, на пограничном контроле мужчина не смог подтвердить наличие средств для покрытия расходов на пребывание в Беларуси, так что во въезде ему отказали. Тогда американец решил пробраться в нашу страну в товарном вагоне и проехал так целых 240 километров. За незаконное пересечение границы ему грозит административное наказание, после чего мужчину отправят обратно в Литву. Как вы думаете, зачем гражданину США так сильно понадобилось в Беларусь?